Айда Пушкин, айда молодец, лавровый венок и терновый венец, обласкан властями и ими гоним, один в поле воин, привычно один. Красавец страдания, обмолвки друзей, привычные спутники жизни твоей. Немного Онегин, порою Руслан, как много ты слышал хвалебных осан. Свершивший поступок не верит словам, покинутый гений, построивший храм. Вершитель эпохи, обманутый муж, досужие сплетни невидящих душ. Ушел не разгадан, исчез навсегда. Поможет ли время рассыпать слова? В Михайловском осень и снова стихи. Оценим ли?